Сегодня приняли бюджет 2016 года. Сегодня можно четко с уверенностью сказать, что после принятия бюджета садики, школы, больницы будут функционировать в том плане, то есть школы будут, и садики, и больницы теплые, Будем будут проплаты идти за газ, за отопление, лекарства будут приобретаться, потому что некоторые политиканы, которые, к сожалению, сегодня с Верховной Рады пытаются внести блуд, и шатание в стены областного совета, Херсонского областного совета, ничего не получается. Потому что депутаты пришли сюда работать конструктивно, работать прежде всего для жителей Херсонщины, и они прекрасно понимают, непринятие бюджета грозит просто остановки всей социальной галузи в целом. Если удачи вот люди, которые представители других фракций, которые говорили о любви Херсонщины к Украине, но которые не голосовали и слушали своих киевских боссов, это предатели Украины, это те люди, которые не думают о тех избирателях, жителях Херсонщины, за которых за них проголосовали. Даже вы знаете меня, когда я в политике 2005 года, находясь, находясь в оппозиции, мы голосовали за бюджет, а потом уже на протяжении года носили свои поправки, занимались конструктивной работой, заставляли коммунальные предприятия приводить э, свои, свою работу в порядок, и за счет этого их шла экономия кожных. Но, к сожалению, у нас тут у людей, которые сидят в зале в области депутатов областного совета, есть большое количество времени работать в социальных сетях, вы можете даже проверить, допустим, из депутатов областного совета, кто, сейчас это, сейчас это возможно, кто сколько времени находит работу в социальных сетях. Фактически это бездельники, люди, которые не построили, не построили ни предприятий, не создали ничего, которые не имеют даже жизненного опыта. Зато умничать на сессии областного совета, они а в первых рядах. Они говорят красивыми словами, они говорят о каких-то политических проектах. Но на самом деле суть одна. Как, как знать, чем хуже, тем лучше. Поэтому сегодня депутаты областного совета в количестве 35 депутатов проголосовали за областной бюджет. Херсонской области в целом, Мы будем вносить еще туда поправки. Есть масса вопросов, которые нам надо дорабатывать. Это и по вопросам по спорту, и по финансированию профессионально-технических училищ. К сожалению, мы сегодня в бюджете только нашли финансирование на полгода этих училищ. Мы сможем закончить учебный год, а потом будем за процесс этих полугода управление образования будет оптимизировать, оптимизировать именно каким образом можно профессии соединять может, есть профессии коммерческие, почему с областного бюджета должны финансировать парикмахеров, почему с областного бюджета должны финансировать коммерческие специальности. Финансировать надо профессии, которые, прежде всего, это сварщики, это, которые касаются вопросов агропромышленного комплекса, это механизаторы, машиностроители. Да, это те профессии, которые будут работать в реальном секторе экономики. А коммерческие профессии в профессионально-технических училищах, Такие парикмахи должны финансироваться на коммерческой основе. Да, может у нас есть какие-то э, дети социально-неблагополучных семей, или допустим это э, не, не каждая семья может заплатить, но там можно рассматривать в отдельности. Но сегодня настало время оптимизации бюджета. И в рамках децентрализации, которая проходит в нашей стране, нам дает сегодня как бы президент возможность выбирать, смотреть, допустим, на что мы можем направить финансовые ресурсы. Я вам хочу сказать, что значит, анализируя работу коммунальных закладов в социальной сфере, медицинской, Медицинская сфера. У меня масса вопросов к энергоэффективности. Я вам хочу привести пример. Каирский психоневрологический больница «Диспансер», которая находится в Горносаевском районе. У них получается на протяжении сезона, я посчитал, у них поперек котел на жидком топливе. И в процессе анализа, когда я посчитал сумму финансирования, которая выделяется ежегодно в литрах жидкое топливо. У меня получилось три с половиной железнодорожной цистерны. Мы сегодня тратим на отопление данного заклада медицинского, где мы 320 больных содержим. Вы подумайте, вдумайтесь в данные цифры. Или до этого, в 2015 году, Камышанская, Камышанская психоневрологическая больница, где 400, где 400 у нас есть пациентов, там такая же, такой же есть вопрос. 100 фур 100 фур по 20 тонн, если которые по 20 тонными пилетами, если их выстроить от набережной от железнодорожного вокзала, 100 фур – это именно тот объем топлива, который перерабатывает Камышанская больница. То есть сегодня надо депутатам, прежде всего, заниматься хозяйственными вопросами. Никто даже не задумывается, каким образом оптимизировать, как заработать финансовый ресурс, как сделать жителям Ферсонщины более эффективным управление экономикой. А почему? Потому что у многих депутатов нет жизненного опыта. Они не работали на предприятиях реального сектора экономики. Они не были управленцами в государственных органах. Они были чиновниками среднего звена. И поэтому, придя сюда, они насмотрели с телевидения Верховную Раду, они пытаются превращать в сессионный зал областного совета в политиканство. Но политиканство на Херсонской земле не пройдет. Люди настроены на конструктив. Мы сегодня хотим если мы отапливаем больницу, если мы отапливаем социальный заклад, мы должны четко понимать структуру себестоимости данного тепла, мы должны понимать, что мы можем в этом плане сэкономить, потому что данные сэкономленные финансовые ресурсы уже в следующем году – это деньги заработанные. Мы сможем данные ресурсы направить на те же школы, на те же объекты спортивной сферы. Это вопрос по хозяйственному. И когда в сессионном зале областного совета будет больше хозяйственников, будет больше людей реального сектора экономики, экономистов, юристов, я думаю, будет больше толка. Чем меньше в этот зал будут приходить просто политиканов, людей, которые, людей, которые к сожалению, сегодня превращают сессионный зал в шоу, а вы сегодня, депутаты, вы сегодня видели у журналисты, что некоторым главное поработать на картинку, некоторым главное сказать красивое словцо то, к сожалению, такие депутаты являются только разрушителями в сессионном зале. Ну, люди видят, каждый депутат будет отчитываться о своей работе, проделанной в течение года. И как раз людям будет больше всего интересно, как депутат работал именно над хозяйственными вопросами, над вопросами образования, над вопросами медицины. Проблем масса. Главное, чтобы каждый, каждый депутат областного совета от советов перешел к делу. И реальным своим трудом помог развитию области. Программу социального, культурного, экономического развития не поддержали. Она далека еще до идеала, ее будет сразу... Депутаты областного совета четверт, буквально недавно были избраны. Прошло маленький промежуток времени. Каждый хочет внести свою лепу в социально-экономическое развитие ну, в данную данную программу. Но я им сразу говорю, уважаемые депутаты, давайте. Кроме критиканства, вносите свои предложения. Предложения должны быть внесены языком цифр. Знаете, когда просто все плохо. То есть вот это плохо, и это плохо, и это плохо. Предлагай, предлагай, как ты видишь. А к сожалению, как ты видишь, надо, надо как бы так понимать. Некоторые просто даже это в элементарных вещей не понимают. Большинство депутатов понимают. Я думаю, что э, сегодня вот сейчас прошли депутаты, э, мы здесь сделали, был сделан перерыв, они уже анализируют прекрасно, понимают, что программу социально-экономического развития надо принимать или на этой сессии, или на следующей сессии, что это -то зависит жизнь жизни области. Как депутаты решают, я считаю, что программу надо, надо принимать. Но сегодня неоднократно звучало в зале, что Белозорский район выделяется в этой программе, а мол, другие районы обделили. Это так или нет? Нет, абсолютно неправильно. В бюджете 2016 года вообще ничего не заложено по поводу капитального строительства Белозорского района. И тут же очень важный, важный другой момент. Проявляйте активность. Вы депутаты областного совета. Фактически вы, сегодня, эти депутаты, как, как мажоритарщики, эти люди, которые были избраны прямым голосованием жителями, жителями Херсонщины. Жителями Херсонщины. Разрабатывайте проекты, делайте экспертизы, вносите эти предложения, вносите эти предложения. Но, к сожалению, все хотят, все хотят думать, что кто-то кто за них эту данную работу сделает. Поэтому очень важна активная позиция депутатов. Не работать в Фейсбуках, не, занимать, не работать в социальных сетях, а смотреть качество дорог в его районе, где его избрали жители Херсонщины. зайти в школу, на объект социальной сферы пойти в больницу, спросить качество питания и уже путем обработки анализом дать свои предложения. Но депутаты думают, что кто-то вместо них это сделает их работу. Уважаемые, сегодня многие депутаты, которые, пришли, которые конструктивно пришли сюда работать, находят ресурсы, находят возможность, привлекают волонтеров и сегодня уже приходят с готовыми решениями, готовыми решениями в зал. Кто активно работает, конструктивно и приносит уже языком цифр документы в областного совет, тот, тот, тот в конечном итоге и выигрывает. А те люди, которые пришли, и все плохо, они, к сожалению, могут ходить бесконечно в этот зал, критиковать, выступать. То есть языком языка цифры не слышу. Есть решение по указу обеспечения города гинического. Это этого есть, было два варианта. Да, либо, да. либо трубопровод вести, да. либо обеспечивать да. тепло. Да. -то да. Сегодня то генический район, просто непосредственно пункт в течение года добывается газ, газ накапливается на территории оккупированной территории Крым. Крым. И потом зимой, в зимний период времени, идет данный переток газа в Нижний район. Данную, к сожалению, задвижка данного газа находится на анексированной территории Крыма. У нас один вопрос, или у нас должен быть договор. В любом случае, это, это наше имущество, которое находится на территории, аннексированной на территории Крым. Рассматривается несколько вариантов решения данного вопроса. Первое это проведение наркоаудитов всего Энического района, замена газовых котлов на новые котлы, которые на альтернативном источнике топлива. Второе с решение вопроса это тянуть газ, тянуть как газ Чеплынского района, Чеплынского района я как бы забыл населенный пункт, как называется, Чебан, Красный Чебан, Красный Чебан, до Генического. Но это финансирование по ценам 2013 года было порядка 200-300 миллионов, около 300 миллионов рублей. То есть эти деньги нету, нет, этих денег нету в областном бюджете. Это именно киевское финансирование. И третий вариант, как будто находить и регулировать вопрос, регулировать вопрос для того, чтобы мы, мы понимали, что это наше имущество, на на территории Крым и газ должен поступать на территорию, на территорию Украины. Сейчас, сейчас в процессе мы находим, вырабатываем, вырабатываем схему. Надо понимать, что легче всего сделать это за деньги, людей взять. Сегодня бюджет, это бюджет войны. Это деньги идут максимально на оборону, на, на модернизацию оборудования, заводов, которые сегодня делают новые танки, которые делают сегодня именно на оборон, оборонную промышленность. Вы знаете, что у нас и так в бюджете на финансирование из технических училищ. Поэтому то, что касается клинического района, только необходима помощь Киеву. Так, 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 получилось. Мы работаем, мы проблематику знаем. Мы на протяжении года Киеву потом этом докладывали, будущее я, областной администрации. Вот процесс эти регулируем.